Запор означает делать то, что не по твоей природе. Что ты не готов делать, будем так говорить. Вот, допустим, бежит человек кросс, тот человек, который готов бежать кросс, он может пробежать эти 25 километров, а и рядом бежит тот, который не готов. Вот тот, который не готов, это вообще как бы страшное дело для него, этот бег совершать. Он страдает очень сильно и в конце концов может даже заболеть. А тот человек, который готов, он испытывает счастье от этого огромное, и ему хочется дальше так бегать.